Вже третій комунальний майдан відбувся 31 липня під стінами Жовтоводської міської ради. Мешканців міста привели сюди нові тарифи на послуги ЖКХ. На чолі з ініціативною групою та громадською радою жовтоводці вимагали відміни тарифів, затверджених виконавчим комітетом. Люди сподівалися, що це буде зроблено на другому пленарному засіданні сесії міськради, яке відбувалося цього ж дня. Людям було що сказати, адже більше ніж півроку вони чекали зовсім не підвищення тарифів, а чекали реформ. А вони не відбулися. Отже, далі пряма мова. В кінцевому результаті що ми отримали? Ми отримали, що після тієї боротьби ми отримали підвищення тарифів. Підвищення тарифів ми отримали тоді, коли вийшов закон 417-й, цей закон дає можливість кожному будинку, співвласникам цього будинку самим вирішувати, як надалі е, обслуговувати цей будинок. Є там три шляхи виходу з цієї ситуації, але всі три шляхи ведуть до того, що повинен бути управитель в кожному будинку, який буде співпрацювати з співвласниками, співпрацювати з виконавцями послуг, і так буде утримання будинку. Було грубим порушенням те, щоб взагалі на сьогоднішній день приймати тарифи на ці будинки, коли держава віддала вам власність, причому без виходного пособія, просто сказали, є ваш будинок, забирайте будинок і наводьте в ньому порядок. Ніхто не дає кошти вам, щоб ви там сьогодні поміняли покрівлю чи поміняли труби. А влада вам нав'язує нові тарифи. Тарифи маєте право тільки ви сьогодні визначатися з тарифами. Це було вже вершиною того зі сторони влади, коли, нехтуючи законом, вашими вашою думкою, просто вам назначили, щоб надалі працювати. І та той закон, який він, він не зовсім хороший, тому що віддавши вам ваші будинки, вони не збираються влада, центральна влада допомагати вам. Але вона, але цей закон не дає надію, що ті кошти, які ви сьогодні платите, вони уходять в нікуди. А якщо ви Визначитися і буде вас управитель, і це все буде прозоро, і це буде, ну принаймні, хоча б так, як зроблено в Олександрії, то я надія, що ті кошти будуть іти за призначенням, і ви зможете щось робити. Неоднократно ставились проси мною о тому, що по поводу тарифів, о тому, що нужна, ми працювали з ініціативною групою по поводу АУПа, так називаємо який з'їдає порядка 40 процентов заработной платы. То есть работники в количестве 330 человек получают 60 процентов фонда заработной платы, а группа, в составе которой уходит 70 человек, получает остальные. То есть понимаете, да? Вот. И в принципе это их руководителей устраивает. Вот. Но мне очень обидно то, что мэр, который пришел, вы выбрали после революции это, Майдана Гидности, да, который пришел на крови людей, которые погибли на Майдане, и который сейчас эту всю идею предал и пошел на поводу той группки людей, которые, ну, не побоюсь того слова, пытаются жить хорошо и деребанить, деребанить, как говорят сейчас модно, и ваши Зарплат... ваши э, деньги которые вы платите за коммунальные услуги вы платите деньги э, те э, сотрудники рабочие э, выполняют работу и получают мизерную зарплату вот, а руководители получают очень приличную зарплату фонд примерно э, 5 человек э, руководители, это директор и замы, составляет порядка 100 тысяч из 740. Мэр должен выполнять требования громады. Сейчас мэр выполняет требования Кудрявцева и еще ряда, ряда людей, которые так сказать его окружают. Поэтому я вас говорю о том, что без прозрачности, без любых изменений в коммунальном хозяйстве, нельзя принимать эти тарифы. То есть я вам, когда визировал вот это вот решение на выконком, я написал свои зауважения. То есть есть действующие законы, вот, которые говорят о том, что на этом предприятии должно быть не 18 бухгалтеров, а всего 6. Не 6 экономистов, а всего 2. Не четыре юриста, а всего один. Есть нормативные нормы, но зато это все вы их оплачиваете. Понимаете, да? А они ничего не делают. Я являюсь официально, значит, уполномоченный по контролю за деятельностью ПЖРО от Домкома нашего, где я проживаю. Значит, в нашем доме Буденова, 18. Одном из первых в этом году был организован домовой комитет, Буденковый комитет. Значит, я вам могу сказать одну вещь. Смысл? Ну, кто не знает. Буденковый комитет, он вообще створивается вообще-то для того, чтобы не натравливать собак на исполнителя, а налаживать контакты для того, чтобы выполнялись те услуги, которые они нам предлагают. Я не буду сейчас затягивать долго время, чтобы рассказывать, как, что и почему. Могу сказать одну вещь, что мы начали с того, что попросили провести акт технического осмотра нашего здания, который много правда, поживо поняли так, а зачем это вообще? Типа того, что для работников ЖЭКа проведение той процедуры, которая является их должной обязанностью, показалось, так сказать, не нужно. Теперь есть законы, по, которым мы имеем определенные права. В частности, значит, я хочу сказать одну вещь, что вот закон 417-8, который приняла Верховная Рада весной этого года и утвердил президент, и которая вступил в действие в июле этого года он значительно расширил и обовски нас, как мешканцы в будинку, но и права. От того зависит, как вы сами будете следить за своим домом, от этого и будет зависеть, собственно говоря, целостность вашего дома и качество выполняемых услуг. Если же рассуждать по тому принципу, по которому рассуждает, к сожалению, сейчас большинство людей, что... Вот он живет на пятом этаже, его топит, это его проблемы. А на пятом этаже рассуждает, он живет на первом этаже, канализацию залило, он нюхает, это его проблемы. На самом деле это должно быть проблемами всего дома. Как это организовать? Значит, организовать очень просто, как и мы организовали организуйтесь какую-то, будем говорить, общественную форму. Не обязательно ОСББ, что, к сожалению, пока что еще не идет. Тут же домовой будинковый комитет. Во-первых, я могу сказать, что мне даже в ЖЭО сказали, нам легче будет работать. Но будинковый комитет сможет четко контролировать, что вам дают. И какие услуги дают? Очень плохо, что органы местной власти не организовали так называемые на конкурсных засадах предложения, чтобы люди могли выбирать, кого конкретно они хотят видеть исполнительным своих услуг, не обязательно КПЖРО. У нас в городе есть другие организации, и вновь созданные, которые тоже рады вам предложить услуги. Пускай каждый назовет свои услуги, и мы посмотрим, кто там из них окажется для нас лучше. Того и выберем. Организовывайтесь и берите под свой контроль работу системы обслуживания ваших домов. Прошло 9 месяцев, как мы здесь собирались на первом Майдане. И что мы достигли с этого Майдана? Есть, вот представители говорили, есть законы, а есть человеческий фактор. Правильно? Так вот, за человеческий фактор. За эти 9 месяцев исполком наш доблестный пытался 6 раз протянуть тарифы. Мы это четко контролировали. Да. Не, по, не в этом. На последнем исполкоме, который должен был состояться в четверг, он состоялся в среду. протянуты самым настоящим образом они незаконно были приняты василий вениаминович нам обещал на всех предыдущих совещаниях заседаниях исполкомах сессиях что не будут подниматься тарифы до тех пор пока не будет ре... не проведена реорганизация коммунального предприятия бжрео предприятие сократило, они доложили три человека они сократили это объединили два жека кому это нужно было Наставки, значит, я... Невку их посылают и платят. можете посчитать площадочку свою квартир сколько у вас на площадке квадратных метров квартир у меня на площадке 170 квадратных метров под жилой площадью мы занимаем так вот на моей площадке висит лампочка это лампочка 60 ватт 60 ватт умножьте на 12 часов сколько она у вас горит а по ли вы работой КП «Бжрео»? и согласны ли вы с повышением э, тарифов? 100% из 3200 опросов, опрошенных с нами людьми, 100% были против повышения э, тарифов. 10% у нас получилось, что... Э, ну, дворники же у нас гребутся, да, только дворники у нас гребутся возле подъездов, а остальные никто ничего не делает. Решения сессии были подтасованы и в решении сессии признали работу управления неудов... неудовлетворительной, работу Милюшка неудовлетворительной, но работу Кудрявцева тихо умолчали, несмотря на то, что я говорю, мы 9 месяцев боремся за то, чтобы, он, чтобы его убрали с этой должности. ганьба, понятно, хорошо, ганьба, тоже, понятно, это все хорошо. Но э, давайте так. Секундочку внимания. Вы дадите мне сказать или нет? Значит, секундочку внимания. То есть мы выслушали все доводы инициативной группы. Я им, благ, я им благодарен за, за долгие месяцы э, того, что мы э, работали совместно, совместно. Так? Единственное, что, значит, э, э, единственное, что, что я вас прошу. Значит, я не могу вас держать здесь. На вулиці возліздання я всіх прошу зараз зайти в спалком на третій таж зал засідання і сісти і розібратися во всіх ситуаціях. вопросов, я вам скажу дуже-дуже очень дуже много що я спрошу. Заходіть, будемо общаться в залі. Частина жовтовоців скористалася запрошення міського голови і піднялася до сесійної зали. А далі розпочалася сесія міськради, де першим питанням було питання про відміну нових тарифів. Більше двох годин тривали дебати серед депутатів. Більше двох годин люди чекали вироку міської ради і сподівалися, тарифи все ж таки скасують. Але так і не дочекалися: голосів депутатів не вистачило і рішення не було прийняте. Отже, з вересня Жовтоводці будуть змушені сплачувати за послуги ПЖРО за новими тарифами. А детально про те, як голосували депутати міської ради, дивіться у нашому репортажі завтра.